Здравствуйте. Сегодня в гостях у программы «7 дней плюс» Раиль Равилович Фахрутдинов, доктор исторических наук, профессор, заведующий кафедрой исторического образования Института международных отношений Казанского федерального университета. Здравствуйте, Раиль. Здравствуйте. Ну, вы знаете, национальный вопрос, конечно, в многонациональной стране всегда был объектом пристального внимания. Сегодня он объект нашего с вами пристального внимания в том числе. Давайте для начала, может быть, как-то в терминах разберемся. Мы все-таки пытаемся понять, существует ли разница, и если да, то в чем она, между такими понятиями, как народ и нация. Если я представитель народа, возможно ли такое, что я не представитель данной нации, по-вашему? Да, вопрос риторический. В самом деле Россия – это многонациональная страна. Исторически она и складывалась как многонациональная. И надо прямо признать, что национальный вопрос в России, он, с одной стороны, был, конечно, острым вопросом. С другой стороны, многонациональность России, большое количество этносов, оно всегда являлось, богатством этого государства, богатством ее культуры. И, без сомнения, вот эта культура взаимоотношений, она складывалась веками. Что касается вопроса соотношения таких терминов, как народ, нация, в самом деле вопрос очень непростой, тем более, что даже ученые часто спорят между собой. У разных ученых мы находим разные трактовки. Но при этом я подчеркну, что народ — это исконно-русское слово, оно свойственно только для нашей отечественной этнологии. На Западе больше используют термин «этнос». В моем понимании этнос, народ — понятия достаточно близкие. В чем же принципиальная разница? Надо прежде всего исходить из того, что этнос или народ — это группа людей, по выражению Вебера, объединенные общностью языка, общностью происхождения и общностью территории. И, конечно же, в этом отношении этнос — это некая такое стихийная группа людей, которые объединяют вот эти признаки. В котором пока еще нет некоего самосознания, что есть синоним, собственно, идентичности. Да, совершенно верно. И более того, народ, этнос — это все-таки свойственно для эпохи более ранней, то есть эпоха Средневековья. Конечно. А этнос, то есть нация, это уже термин, все-таки это политический конструкт. Конечно. Он возникает уже в новейшее время, и, как правило, он возникает в период строительства государств. Мы можем привести простой пример. Если я ученый и я занят изучениями народов или этносов, то я в лучшем случае получу доктора социологических наук или доктора наук исторических. Если я занимаюсь изучением наций, то я, конечно, стану доктором политических наук. Не обязательно, потому что... Скорее всего так. Все-таки нация — это политический конструкт. Но это политический конструкт. Этнос нет. Да, но тем не менее, тут вы верно заметили, что принципиальное отличие заключается в том, что в период формирования и конструирования наций на первую роль, на первые позиции выходит такое понятие, как самосознание. Да. И нельзя забывать того, что нации, только если, например, этносы и народы формируются стихийно, на общности тех параметров, о которых мы с вами говорили, то все-таки нации формирует политическая элита. Политическая элита, и причем в свое время Гердер очень четко заметил, что здесь очень большую роль наряду с самосознанием играет наличие элитарной или высокой культуры. То есть есть массовая культура, есть элитарная культура. И вот эта политическая элита, интеллектуальная элита можно ее назвать, она как раз и занимается процессом конструирования нации, уже в современном ее понимании. Что касается того, доктор каких наук, я думаю, что проблема формирования нации сегодня настолько они актуальны, настолько они интересны, что этими проблемами занимаются не только социологи, не только политологи, не только историки, не только этнологи, но этим занимаются и культурологи, этим занимаются философы. Поэтому я думаю, что это является объектом изучения, особенно в последние десятилетия, большого круга ученых, людей, которые связаны с искусством, с культурой, и так далее. Раиль Равилович, давайте, говоря о сегодняшней ситуации, скажем так, определим, по вашему мнению, может быть, главные вызовы, которые сегодня стоят перед татарским народом, перед татарской нацией. Что сегодня угрожает? Есть мнение, что это глобализм.
Глобализм, который стирает все различия между нациями, между государствами и угрожает, в общем-то, взрывом в самое сердце, что называется. То есть, когда мы говорим, что а нам не важно, мы больше не будем искусственно создавать некие конструкты, которые позволяют нам говорить о том, что мы принадлежим к какой-то нации. Мы все одно. Да, я согласен. Те вызовы, которые существуют если мы берем татарскую нацию, они, конечно, те же самые, что и для всего граждан России. То есть вызовы, они не отличают национальности. Будь он татарин, будь он русский, будь он чувашин, мариец и так далее. Поэтому эти вызовы, они достаточно известны. Это и проблема, как бы это банально ни звучало, к сожалению, и терроризма, это и проблема и наркомании, это и проблема неожиданно сегодня для нас, это проблема сохранения здоровья нации, ну и так далее, и так далее. А когда мы говорим, то есть это общие вызовы, которые мы сегодня явно видим не только для, скажем, татарского народа, но и для всех народов Российской Федерации. Но есть, конечно, и свои особенности. Особенности заключаются, наверное, в следующем. Это сохранение традиций, это сохранение языка. И, конечно, как-то мне, знаете, выступая публично, один из молодых татарских журналистов задал очень хороший вопрос. Он говорит: Раиль Абай, а сколько можно говорить о прошлом татар, когда мы с вами будем говорить о будущем татар? Мне настолько понравилась вот эта его ремарка, что, конечно же, сегодня... Ну, вы же не футуролог. Нет, нет, конечно. Но, наверное, мы должны прогнозировать будущее нации, исходя из тех реалий, которые сегодня сложились. А реалии непростые. Мои поездки по регионам Российской Федерации, они показывают, что процессы там происходят далеко не радужные, очень непростые, зачастую они бывают очень печальные. Но и даже вот будучи в Астраханской области, общаясь с татарской диаспорой, как-то они с болью в сердце говорили о тех проблемах, которые существуют, я имею в виду в этнокультурном плане, не в политическом плане, не в правовом плане, именно этнокультурном. Вопрос установки памятника Ивана Грозного, да. Это политический тот самый, да? Но это политический, без сомнения, это политический. И на мой вопрос, как же Татарстан вам помогает, ну, они так с некоторой долей немножко печали сказали, ну, Чак-чак, Сабантуй. Хотелось бы, чтобы больше. Да, конечно. Я много раз это слышал. Естественно. В регионах, да. Ну, хотелось бы чего? Им бы хотелось, наверное, не просто учебников, а им бы хотелось какой-то и моральной поддержки. Они хотели не то, что морально, они, конечно же, хотят и моральную поддержку. Но самое главное, они хотят чувствовать себя нужными. Они хотят чувствовать себя вот нашими соплеменниками, частью нашей культуры. Вот на сегодняшний день складывается впечатление, что немножко они как-то живут сами по себе. И дело на самом деле, но дело и в учебниках тоже, потому что в тех школах, которые еще в советское время, где преподавался татарский язык, татарская литература, татарская история, на сегодняшний день этого нет по той простой причине, что нет учебников, нет кадров. И вот этот вакуум заполняют те представители ногайской диаспоры, которые активно при поддержке определенных сил их меняют, надо прямо признать, меняют идентичность астраханских татар. Те же процессы, к сожалению, происходят в братском нам Башкортостане, например. Сейчас активно готовится и муссируется мысль о существовании некой северо-западного диалекта башкирского языка, ну и так далее, и так далее. Кстати, вот вопрос, может быть, в тему по поводу Башкортостана. Можно ли сформировать нацию на основе какой-то генетики? Мы ведь сейчас наблюдаем, может быть, как раз это в соседней республике. Ну, понятно, что не только на основе генетики, но на основе генетики тоже. Я не вижу этого в Татарстане, но я вижу это у соседей. Вы знаете, когда мы вот начали разговор о концепциях нации, да, то есть гражданская, этническая, есть очень интересная концепция биологической нации. Биологическая концепция формирования нации. Ее основателем был в свое время еще Гумилев.
И сегодня как раз вот генетические исследования, они проходят как раз в русле вот этой концепции формирования наций. Я не являюсь сторонником этой концепции по той простой причине, что я убежден, что человека, семью, в целом общность формирует среда. Вот если идти по этой логике, изучать генетику, я понимаю, что генетику необходимо знать, необходимо ее использовать для изучения предков, скажем, во втором поколении, в третьем, четвертом поколении. Но если исходить из этого, вот Пушкина кем мы можем назвать? Генетически, он же представитель русской культуры. Он во такое же лоскутное одеяло, да, как и любой из нас. Конечно. Поэтому я убежден, что человека формирует среда, и прежде всего, конечно, это культура, это историческая память и, без сомнения, самосознание. Вы знаете, мы упомянули с вами уже это понятие экстремизм. И, конечно, когда мы говорим о национализме, у нас есть такой шанс попутать немножко его со словом нацизм или шовинизм, может быть, потому что, ну, от утверждения «моя нация прекрасна» до утверждения «моя нация лучше всех», то есть от нацизма до практически от фашизма один шаг. Мы сейчас наблюдаем этот экстремизм в тех или иных проявлениях. Давайте, может быть, сейчас в нашем с вами разговоре выведем за рамки религиозный экстремизм и поговорим только о национальном. Вы его наблюдаете сейчас, этот национальный экстремизм, в Татарстане, я имею в виду, и как ему противостоять? Вы знаете, я бы так лукавить не буду, я бы не сказал, что национальный экстремизм, он явно выражен в Татарстане, хотя и говорить о том, что его нет полностью, наверное, тоже будет лукавство. Но все-таки меня больше беспокоит на самом деле религиозный, если быть точнее, псевдорелигиозный экстремизм. Я поясню, что я имею в виду. Мне, как представителя татарского этноса, татарского народа, татарской нации, беспокоит, что в последние 10-15, может быть, лет вот национальная идентичность, она семимильными шагами постепенно трансформируется, меняется на конфессиональную идентичность, особенно среди молодежи. То же самое происходит и в регионах Российской Федерации. И, к сожалению, надо признать, что определенная часть татарской молодежи, когда мы задаем вопрос при проведении социологических исследований, какой нации ты принадлежишь, они четко указывают к мусульманской нации, к мусульманской нации. Я неоднократно беседовал с молодыми людьми. Для них проблемы национальной самоидентификации, они вторичны, к сожалению. Первичной проблемой конфессиональной идентичности. С ними связываются традиции народа. Да, естественно. Вся его жизнь. Да. Да, я не сторонник того, чтобы говорить о том, что чуждые нашим традиционным ценностям, чуждые ценности приходят извне, но так оно зачастую и бывает. Вот эти традиции, радикальные традиции, они не свойственны для татарской уммы, они, к сожалению, в последние десятилетия все более и более усиливаются. Это тоже факт. Мы с вами как раз сейчас сидим в стенах Института международных отношений, среди студентов практически, и вы бываете в этой среде каждый день, в среде молодежной. Вы не оторваны от этой среды, я насколько понимаю, каждый день. Вы видите в современной молодежи людей, стремящихся к национальному самосознанию, к идентичности? И если да, то каков процент этих людей, по-вашему? Вы знаете, мне напрашивается параллель с советским периодом, если это уместно, да? Вот. Вы знаете, всегда и везде напрашивается параллель с советским периодом. То есть это не просто как бы ностальгия по этому периоду, дело далеко не в этом. Я вспоминаю, что в Казани-то в советский период по-татарски на улицах толком и не разговаривали. Стыдились даже. Ну, стеснялись, так это назовем, да? И сегодня ситуация, конечно, иная. И я вот обратил внимание, Казанский федеральный университет, это же многонациональная Россия в миниатюре, если так можно сказать, да? К нам приезжает со всех если не весь мир. Весь мир, да. И у тех представителей татарской диаспоры, которые приезжают из соседних регионов, а их достаточно много,
Вот по глазам видно, что они приезжают с какой-то некой такой большой надеждой. Надеждой что-то найти новое. Влиться во что-то. Влиться во что-то новое. Это во-первых. Во-вторых, конечно, современная молодежь, ценности несколько иные. У нас ценности, наверное, были несколько иные по сравнению с поколением более старшим. Поэтому осуждать или не осуждать, это, я считаю, будет неправильно. Но, отвечая на ваш вопрос, к процентным отношениям я затрудняюсь ответить. Правда, мы проводили социологические исследования среди наших студентов. Мы выявляли уровень риска возникновения конфликтов среди молодежи разных национальностей. И для меня было важно не сколько они себя идентифицируют представителем какой национальности, для меня было важно, насколько велики или минимальны эти риски. Причем мы проводили это исследование достаточно долго, охватили большой процент наших студентов. Но и вы знаете, к моему удовольствию, риски, конечно, есть, я не скажу, что их нет, но они минимальны по сравнению с теми регионами, которые нас окружают. Они есть, но они достаточно минимальны. И представители того или иного этноса примерно процентов 90 себя все-таки идентифицируют именно как представители своей нации. Это достаточно высокий процент. В сфере ваших интересов еще и вопросы миграционной политики. Да. Может быть, это не так остро этот вопрос стоит для Татарстана. Мы знаем, как он в Европе стоит, этот вопрос сейчас. Но, тем не менее, есть ли какая-то для нас угроза в связи с миграцией, в связи с приезжими, в связи с теми людьми, которые, может быть, приезжают сюда и не желают вливаться в нашу культуру? И надо ли это делать нам? Вопросы миграции тоже очень непростые. Очень непростые. С одной стороны, без мигрантов наша экономика просто не просуществует. Это факт. То есть это экономический аспект. Но кроме экономического есть масса других аспектов. Это этические, да, и религиозные, и так далее, и так далее. Я, подробно не углубляясь в проблему миграции, хочу сказать следующее. В свое время Фридрих Ницше ввел такой оборот понятия ресентимента. Тягостное ощущение тщетности попыток повысить свой отношения. статус. Да, он описывал, причем он это описывал отношения раба и хозяина. Хозяин хороший, добрый, хорошо его кормит. В первое время раб им восхищается, сравнивает себя с другими рабами, но постепенно по Ницше это уходит. Раб начинает понимать, что он никогда не достигнет уровня хозяина, его детей. И как бы он к нему хорошо не относился, он все равно на него будет смотреть как на неполноценного человека. Да. Вот примерно та же ситуация. Я страдаю, должен же кто-нибудь быть за это в ответе, так думает каждая, конечно. Каждая овца. Ну, так у Ницше. Ее самое главное осознает, что он никогда не достигнет этого уровня. Вот как раз явление ресентимента я проецирую на те миграционные процессы, которые мы сегодня наблюдаем. То есть, да, Татарстан, регион, проживает мусульманское население, вроде бы все неплохо, они приезжают, но постепенно, через год, через два, отношение этих мигрантов, оно начинает меняться. И на первых порах, казалось бы, восхищение, оно постепенно опять переходит в некое недоумение. И причем вот это недоумение, оно ярко выражается, особенно во втором поколении. И здесь главная проблема заключается и в нас тоже. То есть мы должны дать им понять, что они наши будущие сограждане. Пока мы это им не дадим понять, пока мы не обеспечим их теми правами, которые есть у нас, тем отношением к соплемениям, которые у нас сохраняются по отношению друг к другу, я думаю, что эта проблема, она будет существовать вечно. Есть такая философская концепция. Есть философская концепция от человека, идущая «я» и «ты», а есть «я» и «оно», то есть «я» и «они» или «мы» и «они». Совершенно верно. Это разные типы взаимодействия человека в обществе. Да. То есть мы должны выстраивать конструкцию «я» и «ты», где «я» может быть общество или народ, или власть, но так или иначе это должны быть две уравновешенные чаши весов. И еще один аспект, на который я хотел бы обратить внимание наших граждан.
вот зачастую приходится слышать: вот понаехали, да, вот преступность. Дело в том, что это удел всех постимперий. Если мы возьмем Великобританию, то в Лондоне, в целом в Великобритании огромное количество индейцев, пакистанцев, то есть это выходцы из бывших британских колоний. То же самое во Франции. И, конечно же, Москва, Санкт-Петербург, Казань, другие крупные города, как 100 лет назад для Средней Азии, Закавказья, Северного Кавказа мы являлись метрополией, они еще и 100 лет мы для них будем метрополией. Они к нам как приезжали, так и будут приезжать. И еще усиливается, конечно же, это качество жизни в этих регионах. Пока там качество жизни не станет высоким, они так и будут ездить. Поэтому от того, что мы радуемся или не радуемся от того, что приезжает, ситуация не будет меняться долгое время. Это надо воспринимать как данность, как факт, и помочь этим мигрантам адаптироваться и становиться гражданами Российской Федерации. Другого выхода нет. Равиль Равилович, я знаю, что вы специалист по концу 19-го, началу 20 века в нашей истории. Я знаю, что за эти 100 лет с лишним, 150 или больше даже, по качеству жизни, о которой вы сейчас говорили, конечно, мы ушли далеко вперед. А что по вот той самой национальной идентичности? Ведь мы знаем, что как раз 100 лет назад она формировалась, эта идентичность. Мы столетие республики отмечаем в этом году. Мы сильно ушли вперед в этом вопросе? В вопросе качества жизни или самосознания? В вопросе качества жизни, конечно. В вопросе качества жизни национальной. Ну, я буквально очень коротко скажу, что, наверное, даже более чем 100 лет. Ведь конструкции нации, они формируются или элитой данного этноса, или государственными структурами. Вот как раз татары — это нация, которая формировалась политической элитой именно татарского социума. Основателем был знаменитый Шарабуддин Маржани. Что интересно, он же был богословом. Но он именно первым поднял вопрос, что мусульман такой нации нет. Надо определяться, кто мы. И он впервые сказал: мы татары. И затем вот эта татарская элита, она как раз под воздействием идей Марджани, а ведь Марджани для нас еще ценен, кроме всего прочего, тем, что он смог татарам привить синтез 3 мировоззрений. Это восточных традиций, восточного богословия, это европейской и русской научной мысли. Вот как раз синтез этих 3 начал, и он помог и спровоцировал формирование нации. Я в своих исследованиях ее называю политической нацией. По той простой причине, что именно в этот период возникает очень влиятельное и такое знакомое для русской общественной мысли, это научная татарская мысль, и прежде всего, конечно, это политическая мысль. В чем основная мысль политической мысли? Создание современной нации. В чем основная мысль создания, конструирования этой нации? Европеизации татарского народа, европеизации татарской нации, гуманизации татарской нации и синтез, еще раз повторюсь, тех традиций, которые были в истории татарского народа, впитание лучших научных познаний европейских, русских, и наряду с европейской и русской нацией становится одной из цивилизованных наций современного мира. Кроме тех ценностей, которые они свойственны для всех народов, есть ценности неприходящие. Ценность — это осознание сопричастности к своей культуре, к своей истории, к своему народу. По этой причине, конечно же, я уверен, что татарская нация, она, являясь составной частью нашего многонационального государства, будет смело смотреть в свое будущее и сохраниться. Вот в свое время Габдулла Тукай, помните, Гаязов Исхаки в начале 20 века прогнозировал, что татарская нация через 200 лет исчезнет в одном из своих произведений. Наши деятели культуры часто цитируют эти слова с горечью в душе, с болью в душе. Вот. Я перед тем, как прийти сегодня к вам, нашел изумительные слова Габдуллы Тукая.
который примерно в это же время писал, что татарская нация, основа которой заложилась и возникла в Заказане, имеет право на очень длительное существование. И что именно в татарской нации на тот период он наиболее ярко видит взлет культуры, наиболее ярко видит уровень самосознания. И данные процессы, они будут продолжаться многие-многие столетия. То есть вот разные взгляды на будущее нации. Раиль Равилович, спасибо большое вам за это интервью. На этой оптимистической ноте, если позволите, мы его закончим. Было очень интересно поговорить с вами. У нас сегодня в гостях в программе «7 дней плюс» был Раиль Равилович Фахрутдинов, доктор исторических наук, профессор, заведующий кафедрой исторического образования Института международных отношений Казанского федерального университета. До новых встреч. До свидания.